Рада видеть вас на нашем канале фитосалона. И сегодня мы расскажем о том, как можно помочь пациенту, если он долго кашляет. Чтобы легче отходила мокрота, мы будем применять сегодня тейпирование. Для начала место нанесения тейпа обработаем, конечно, спиртом, для того, чтобы лучше было сцепление с тканью. Если вы хорошо подготовите кожу пациента и тщательно обработаете спиртом, то тейп может работать до 2 недель. И чем подольше он постоит и поработает, тем активнее будет процесс выздоровления. Я сделала вот такую заготовочку. То есть нам важно, чтобы пациент, когда начинает кашлять, мокрота должна легко отходить из периферийных отделов в крупные бронхи и легко должна откашливаться. И тейпы нам будут в этом помогать. Они будут ускорять продвижение мокроты по мелким бронхам и помогать уходить мокроте при кашле. Поскольку движение будет вот таким, соответственно, якорь я ставлю на грудину. Натяжение делаю небольшое, буквально 10%. Хвостики не должны быть с натяжением, они всегда укладываются без натяжения. Хорошо, если мы еще при этом разогреем клей, который есть на обратной стороне. Вот такими легкими растираниями мы его разогреваем, активизируем, и он начинает работать еще активнее. Также делаем и с другой стороны. Якорь без натяжения. И тоненькие полосочки у нас не должны уходить за ключицу. То есть мы уходим в подключичную область. Также натяжение 10-15%. Хвостики без натяжения. Конечно, если ваш пациент давно и много кашляет, есть бронхиальная астма или хронический бронхит, который часто обостряется, этот тейп будет хорошо работать. Если это острое воспаление, это тоже будет большая помощь. Но не забывайте, что тейп — это всего лишь помощь, это всего лишь маленькая часть лечения бронхитов и других видов кашля. Поэтому ваша задача только помочь, но базовое лечение обязательно пациент должен получать. И это вам распишет ваш лечащий врач. Все, кому нужна подобная помощь по тейпированию, по коррекции других каких-то состояний, которые требуют остеопатической коррекции или массажа, мы приглашаем в наш фитосалон, где работают лучшие специалисты Москвы. До встречи!